Бронхопатия, храп, синдрома обструктивного апноэ во сне является серьезной патологией, которая нарушает качество жизни пациента, а также имеет социальную значимость. На курсе, который на площадке Москадавер проводит Санкт-Петербургский научно-исследовательский институт уха, горла, носа и речи, рассматриваются актуальные вопросы дифференциальной диагностики, показаний к хирургическому лечению, а также аспекты хирургического лечения рассматриваемой патологии с использованием современных лазерных систем. Уникальность площадки Москадавер заключается в том, что специалисты, курсанты имеют возможность на качественном кадаверном материале самостоятельно отработать практические навыки, выполнить самостоятельные хирургические операции с курацией опытных спикеров и преподавателей. Больше всего понравилось это, естественно, практическая работа, ну и различные лайфхаки от спикеров, которыми они очень охотно делятся. Работа с лазером. Лазер – это одно из современных направлений в оториноларингологии, поэтому мы, естественно, все тянемся к более современным, более щадящим методикам, и пирожки все привели меня сюда. Учебный центр как родной дом. Единственное, сложно было его найти. Вот. А так я с ним знакома уже не первый год. Всегда очень радушно принимают, тапочки поддают, халат надеваем, вкусно кормят. За все спасибо. Добрый день, уважаемые коллеги! Хочется поделиться впечатлениями от проведенного сегодня обучающего курса на платформе Nova Nexus, посвященный лечению храпа и синдрома обструктивного апноэ сна. Данный курс не является первым в нашей практике. Совместно с Александром Александровичем Кривопаловым, доктором медицинских наук, мы не впервые выступаем на этой площадке, но хочется сказать, что сегодня наш курс опять же приобрел новые горизонты. География привлеченных курсантов была от Пензы до Ессентуков. И хочется сказать, что все больше заинтересованных лиц в лице наших коллег приковывают внимание к изучению новых направлений. И мы, безусловно, совершенствуем свои подходы. И каждый новый курс – это новая программа, которая производится с учетом пожеланий наших уважаемых слушателей. И сегодня даже нашим курсантам удалось не только обсудить вопросы правильного выбора стратегии лечения пациентов с храпом и апноэ сна, но и прикоснуться к тем диагностическим моментам, которые очень важны в практике отоларинголога для того, чтобы наше хирургическое лечение было правомерным, эффективным и безопасным для пациента. Мне понравились преподаватели, данная ими информация, тем, что преподаватели открыто поделились своим опытом, своими знаниями. И от начала занятий до конца продолжали вместе с нами работать. Вот. Очень большое количество информации, очень много опыта, каких-то новых новинок, точнее, какие-то лайфхаки, которые можно использовать именно в работе. Не только какая-то теоретическая часть или базовая, а вот именно та информация, которую можно вот прям вернуться домой и сразу использовать. Я сюда буду возвращаться постоянно. Я даже сегодня преподавателям сказала, что таких курсов должно быть не один-два, а много-много. Вот теперь буду только зарабатывать, только чтобы посещать. Здравствуйте! Сегодня впервые побывала в команде Nova Nexus на Москадавере. По теме хирургическое лечение храпа остались в восторге от лекций, от состава преподавательского, от организации, от самой информации и от того, что можно это было все самостоятельно повторить за докторами медицинских наук. С медицинской точки зрения это внедрение в нашу работу нового. То есть в моем случае это применение синего лазера в хирургии глотки, хирургии храпа. Буду рекомендовать сама приезжать там. Приезжайте, вы сами увидите.